Всем здравствуйте, вот моя машинка, купленная в 2005 году в августе месяце. Сегодня у нас на дворе уже 19-й год, февраль месяц. И что хотелось бы сказать. Эта машинка работает, эта машинка ломалась, тоже расскажу. Но основное, вот на чем я хочу остановиться, это на том, что вот здесь есть кюветочка у нас, да, вот это вот открывается, вот сюда заливаются всякие эти, да. Так вот эту кювету я не открывал уже 3 года. Я даже порошок туда не засыпаю. Я засыпаю порошок вот сюда, вот в барабан, когда я стираю, вот накидал туда одежды и закинул ту норму, небольшую норму. Вот, допустим, барабан у меня на 4,5, что ли он, или на 5 ли, я не знаю. Но сколько бы я не клал, вот, допустим, вот майка, блин, вот, грубо говоря, майка, да. Но если я стираю вот таких маек 5 штук, все равно я кладу где-то примерно, ну, 2 ложки, может, чуть меньше столовых порошка и все. Либо 1 ложку, если не сильно много, но в основном не больше 2 ложек порошка. Никогда, сейчас я уже никогда, после того, как вот у меня сломалась стена дней позже, я не кладу, допустим, какие-то размягчители типа Ленора, да какой-то колгон, вообще ничего, кроме порошка, вообще ничего я не кладу. Хотя раньше, перед тем, как у меня сгорела тена, я закидывал все, что только можно. Даже порошок этот мыльный, что аж вот так вот из этой кюветы перла пена. Но эти эксперименты мне стоили именно вот моей тены. И что еще? Когда заменили тену, этот гребаный мастер, тупорылый козел, он, видать, не затянул клеммы. И года через 2 эта клемма так начала подгорать, что сплавился барабан. Барабан, который... Ну вот он, вот здесь стоит вот этот вот барабан. Вот это как бы у меня идет, крутится, да, а вот здесь вот сам барабан, в который вода, все это. И вот этот барабан, он пластмассовый, и он поплавился. И сейчас, на данный момент, если что-то случится с моей теной, то нужно менять не просто тену, а еще и барабан. Так вот, чтобы ничего не случилось с теной, я кроме порошка ничего не кладу, а чтобы дать еще как бы гарантию того, что тена дольше прослужит, я сейчас буду делать ту манипуляцию, которую я считаю, что нужно просто делать без всяких, ну как бы причин. Это вот этот вот наш доблестный лимонная кислота. Вот такие вот, сколько здесь, я не знаю, грамм немножко. Да блин, где тут нужно-то? А, вот. 10 грамм, вот 10 грамм. Вот таких я кину сюда 5 штук в сам барабан потом. А, если забуду, сразу скажу. Я кину сюда 5 грамм, 5 этих упаковочек, это получится 50 грамм, да, это лимонной кислоты. Плюс залью пол-литровую банку воды. Закрою и поставлю на самый горячий у меня режим, это 90 градусов. Она будет долго стирать, просто в воду бултыхать вот именно вот с этой лимонной кислотой. И таким образом я, получается, обезопашу, да, свою тену тем, что если у нее будет какой-то налет, все это отъестся. Я потом, может быть, если не забуду, покажу, какая у меня тена. Но она чистенькая, сейчас все без проблем, потому что периодически вот эти вот манипуляции с кислотой я стараюсь сделать не реже, хотя бы раз в 3 месяца. Раз в 3 месяца. Плюс к этому сейчас я еще покажу вам. Это вот такая вот штучка, да. Она вот так закрыта. Это слив вот этот вот, который позиционирует так, что типа здесь какая-то грязь остается, там и все такое, да. Да. Здесь может застрять шерсть какая-то это. Если что-то там у вас попадает в плане того, что... Ну, у меня вот там... какая-то пластмассина уже сколько лет болтается, сейчас уже и не слышно, а так раньше и скрябала там, и сейчас не знаю, где она там, что. Теперь вот по этой штуковине. Она закручивается и выкручивается очень легко. Единственное, и
обязательно вот эту штучку нужно, так же, как и сам барабан и тена, тоже обслуживать в плане того, что, ну вот, допустим, вот у меня я стирал робу, а на робе были от болгарки такие, знаете, ну как бы они, это металл вот, который попадал на робу, и вот он постепенно вымывался как-то, но откладывался вот здесь вот, и в конце концов вот эта вот ржавчина вот здесь вот, да, вот видно было, она как-то прилипла, ну как видать металл тяжелый, он просто лег, здесь система какая, просто насос выкачивает воду, когда с машинки, но вода здесь есть постоянно. И вот что хотелось бы сказать, что если не чистить, вот у меня прям эта ржавчина, она вот прям въелась туда, как бы. Я очень долго не чистил. И что мы делаем? Как нам лучше обрабатывать? Если, может быть, где-то сейчас в новых машинках это и пишется, но я сейчас расскажу свой вариант, да, как я делаю. Это примерно, ну, чем чаще, тем лучше, но, грубо говоря, я раз в 3 месяца стараюсь это делать. Вот я вот выкрутил это все, да, все вот это вот почистил, вот эта вот резиночка, она отсюда вот так вот вытаскивается. Здесь она как бы в такой обойме, но нужно аккуратненько, не дай бог порвать ее. Хорошая резина, вот считайте, сколько лет она такая же мягенькая, плотненькая и хорошенькая, да. Все это тряпочкой помыть, и плюс еще ко всему внутри, вот здесь, ну, не видно, да? Внутри вот здесь тоже нужно вот тряпочкой потихонечку, там вот дальше стоит крыльчатка, все это, но здесь тоже все нужно тряпочкой помыть, плюс еще здесь есть как бы выход. Вот с барабана и вот сюда выходит трубочка, она вот здесь вот идет, там тоже в эту трубочку нужно как бы вот попробовать достать, не чем-то там, не это, а просто там пальцем вот этой тряпочкой, и там тоже это. Почему? Потому что здесь стоит постоянно вода. Она даже может затухнуть. Если, допустим, вы, грубо говоря, неделю не стирали, то ради эксперимента возьмите, просто слейте эту воду, и вы почувствуете даже запах. Вода начинает затухать. Просто запах сильный. Так вот, все это сделали, помыли там тряпочкой, грубо говоря. Не надо там порошок там или что-то еще. Там нет таких грубо сильных загрязнений. Но вот эта застойная вода, она уже там может и там и бактерии, наверное, могут какие-то заводиться. И почему там вода стоит? Потому что, наверное, вариант такой, что чтобы, если вот, допустим, соединена машинка с канализацией, да, чтобы и запах не попадал, или как-то еще, хотя вот здесь вот в моей машинке вот такая петля идет, что там не вся вода сливается, да, может быть и здесь такая, ну я так думаю, что просто как бы вся вода отсюда не убирается, потому что, ну, система насоса, видать, такая, что, ну, не все он как бы не сможет всю воду убрать. Ну и в общем, да, вот мы помыли. Теперь что? Вот этот порошок, который мы засыпем вот сюда в машинку, вот эту же кислоту, вернее не порошок, я маленечко вот прям чуть-чуть вот сюда вот буду насыпать. Аккуратненько закручивать, чтобы когда вода нальется, она сначала не растворит, грубо говоря, да, вот эту кислоту, которая здесь будет. А если вода нальется и вот сюда попадает, она тут постоянно стоит, то здесь кислота уже не будет. Так вот, ту кислоту, которую я сейчас сюда насыплю, она уже будет как бы в этой воде, может плохо растворяться или что-ли, но все равно. И еще что, когда я разбираю, я, например, разбираю вечером, если есть возможность, машинка стоит, ну сутки. Ну а если нет, то, допустим, хотя бы вечером разобрать, а утром собрать, для чего? Чтобы маленько проветрилось. Подсохло там и все такое. У меня были моменты, когда я разбираю, у меня прям здесь как типа налет, там все такое, да, вот прям отложения такие грязные. И вот по такой системе, вот у меня машинка сейчас работает без проблем. Где дерево, не дай бог сломается, это дорогущие ремонты, запчасти и все такое, но на данный момент все работает без проблем. И я надеюсь, что еще много проработает. И еще что хотелось бы сказать.
Не знаю, как сейчас. У меня, конечно, это простенькая машинка. Это ну, за такое время использования, да, вернее, такое время, когда ее произвели, достаточно как бы такие простенькие модельки. Но что хотелось бы сказать. Вся сложность это вот здесь вот. Вот эта панелька. Здесь ничего сложного нет. Там стоит двигатель, камни эти противовесные, чтобы это все не болталось, пружины и все такое. Так что, если что-то приспичит, ее можно разобрать. Вот у кого есть отвертка, какие-то навыки, да, откручивать, закручивать, как там в механике мало-мало сета, ее можно разобрать. И вот, допустим, такие поломки, как тена, замена тены или что-то еще, это все может сам сделать человек без всяких проблем. Поэтому я вот в свое время, если бы знал, если бы не боялся, если бы не думал, что ах, какая сложная система, там машинка умная, она действительно умная, но не такая умная, чтобы ее нельзя было разобрать и увидеть, допустим, тену, поменять тену или что-то еще. Так что вот, что хотелось бы сказать, что, ну, не бойтесь, система ремонтировать даже можно самому. Ну ладно, всем привет, пока-пока.